Привет, это Таруда, ответственный интернет-магазин. И сегодня нам попался каминокомплект, состоящий из портала Dublin Lux и электроочага Phobos Black. Ну, что касается электроочага, здесь все понятно. Звуковая имитация горения, отсутствует пульт дистанционного управления, но в принципе 3 кнопки и еще одна важная кнопочка, которой можно выключить звук, если он надоел. High-Tech Flame, так называется прием, который использован на зеркальной поверхности этого очага. Выглядит симпатично. Чугунная решетка впереди очага, которая позволяет создать ощущение такого старинного дома. Ну и еще одно дополнение, это, конечно, портал Dublin Lux, который за счет своего внешнего вида выполнен в цвете темный орех, шпанированный МДФ, дикий камень, создает ощущение уюта и тепла как в квартире, так и в загородном доме. Что касается габаритных размеров, высота 97,5, ширина 103,5, нижнее основание 39 сантиметров, верхняя часть 37 сантиметров. К этому порталу подходят различные варианты электрических очагов.